Добрый день, дорогие друзья. Я Костерин Сергей. Приветствую вас на своем канале. И сегодня я записываю третий ролик, в котором я расскажу вам о том, какая же вера Божия, да, вот, так как мне было открыто с самим Богом. Я вам уже говорил, что вот с Богом можно выйти на прямой контакт. С Богом можно общаться напрямую, минуя посредников. И это нормально и естественно. После того, когда я узнал, что Бог есть, естественно, у меня возник вопрос. Я же обещал ему, что стану верующим человеком. И я говорю, хорошо. Но возник вопрос, а куда идти? Вы понимаете, размышляя на эту тему, конечно, можно там рассудить, что, скорее всего, Бог работает, наверное, на всю землю, на большую, так скажем, аудиторию. То поэтому, наверное, это какая-то религия должна быть такая мирового масштаба. Наверняка должны быть какие-то, скажем, письменные носители, потому что не все же сразу выходят с Богом на прямое общение. То есть человек должен какую-то информацию получить. Но все равно возник вопрос, вот возьмем там Библия, например, там, возьмем Коран, возьмем еще какие-то источники. Ну а как, по какому критерию определиться, а кто же прав-то? И я, рассуждая в этом направлении, пришел к выводу, что опять надо идти к живому Богу. И только у живого Бога можно получить ответ. Вы понимаете, да? И я уже в полном сознании, понимании, что я делаю, я обратился опять к Богу и сказал, Господи, я благодарю Тебя, что Ты мне открылся, но у меня опять есть к Тебе вопрос. Я не знаю, в какую дверь пойти. Христианство там, или мусульманство, там, буддизм, там, индуизм, там, или еще куда. Или, может, ты вообще никакой там религии, может, не принадлежишь, может, вообще какое-то там другое направление. Но ты мне открой, Господь, сам. Мне не у кого здесь спросить. Я хочу иметь точные знания. И эти знания у тебя. И я хочу сказать, друзья, вы понимаете, когда вы имеете дело с Богом, не ждите, что там будут греметь громы, молнии там сверкать, там небеса разверзаться. Вообще-то Бог, Он отвечает обычным таким способом, который зачастую бывает понятен только вам. Вот. Я обратился к Богу уже с твердой такой уверенностью и настойчивостью, сказал, Господи, я уже от Тебя уже точно не отстану. И где-то, наверное, через неделю, может, я возвращался домой, ехал в метро. И вот, выходя из метро, какая-то, так скажем, пожилая женщина, так скажем, набожного вида, раздавала какие-то брошюрки прохожим. Она сунула мне, я чисто машинально, даже не посмотрев, значит, эту брошюрку сунул в карман и поехал домой. И вот когда я приехал домой, значит, прилег на диванчик слегка так отдохнуть, и тут мне пришла мысль, что что-то ж я там взял, надо полистать. И я взял вот эту вот книжечку. Значит, был нарисован каменщик, который ложит каменную кладку, знаете, эту кирпичную кладку, и рядом стоит Христос, и вот так ему, значит, подает кирпич. Я открываю, значит, хочу там что-то начать читать, и вдруг вижу, что я не могу сфокусировать зрение на буквах. Буквы как будто как живые, они начали как вот перед глазами плясать. И на меня стала накатывать какая-то сила такая энергетическая. Все мое тело начало вибрировать, значит, каждая клетка моего тела начала жить какой-то своей жизнью.
во мне внутри вдруг стали открываться какие-то там потаенные чуланчики, комнатки там, и вдруг у меня из глаз полились слезы. Я ничего не мог с собой сделать, они лились, я плакал как женщина навзрыд, растирая кулаками свои, значит, это слезы. Вот представьте себе, вот 30-летний здоровый мужик, там мастер спорта по тяжелой атлетике, значит, такой, и лежит на диване и ревет, значит, там как женщина или как ребенок, значит, так самозабвенно. Я, значит, почувствовал себя каким-то таким вот действительно, ну, не знаю, скверным, таким негодным, такой, каким-то, не знаю, я почувствовал, что ко мне что-то прикоснулось, такое неземное, я просто недостоин всего этого, я плакал и рыдал навзрыд, и задыхаясь, закричал: Господи, я все понял. Я понял, что это Христос, и я принимаю Христа. Вот эта сила, значит, она от меня потихонечку отошла, я там кое-как успокоился, пришел в себя, и я, значит, принял христианство. Ну, скажу честно, я как-то не любил христианство, я как-то пытался в свое время Библию читать, но у меня ничего не получалось. Мне казалось, это какая-то такая унылая упадническая религия. Но, знаете, когда уже я получил вот такое от Бога, то я сразу переменил свое мнение и безоговорочно принял Христа. Я понимаю, что меня сейчас наверняка смотрят люди, там, которые, возможно, других вероисповеданий. Я хочу сказать, друзья, я просто рассказываю то, что есть и как было. Я информацию, которую вот вам здесь доношу, я ее получал и получаю от Бога напрямую. Верите вы это или нет? Но я вам дам совет, друзья, вы такой же имеете доступ до Бога, как и я и любой из нас. Мы все одинаковы. И я вам просто скажу, ну, вы обратитесь, вы понимаете, вы обратитесь к живому Богу и спросите у Него, пусть Он вам даст ответ. И тогда уже идите спокойно и твердо. Я очень часто, когда вот, ну, беседую с людьми, я говорю, ну вот ты там, ну вот ты христианин, почему? Ну, человек говорит, ну вот я там бабушка веровала, вот я пошел. Я говорю, ну хорошо ты пошел, а Бога-то ты, самого ты с Богом-то контакт имеешь. То есть вы поймите, что в моем понимании идти, не зная за кем, ну хорошо, там человек попал в христианство или вроде как правильно попал, но я считаю, что надо выходить на контакт с тем, кого ты веруешь, и с Богом иметь контакт. Поэтому я вот просто даю совет, сами спросите, сами обратитесь. Вот. Ну и следующий ролик я вам расскажу уже опять, как меня Бог вел дальше. Потому что вот в христианстве, когда я пришел, там, как говорится, было очень много вопросов, которые опять мне пришлось адресовывать Господу. Но это будет следующий ролик. Всего доброго.